Фрукты разлетелись во все стороны. Что здесь происходит? Супер много сахара. Давай нам весь. Это Здорово! наш кореш Игорь. Давайте резать фрукты. Ребята, там настоящее лицо. И сейчас тебе сделаем кисну. Клизму опять. Это я. Это я Тимур. И что мы делаем сегодня? И мы готовим сегодня. Да. Давай что-то сладкое приготовим. Хочется торта. Да. Тортик. Его. Тигр на бицепсе. Дракон на левом бицепсе. Ты умеешь торт готовить? А правда умеешь готовить? Комбайн. Какой-то он... Ой, какой-то он маленький и вообще... Он какой-то... Игрушечный, что ли? Сам Басем, и я тебя выставлю. Так. Что это у нас? Комбайн большой. А вообще-то носиком можно очень поездиться, ребята. Не трогайте его. Здесь безопасные пластиковые. Вот такие, для игры. Мы их превращать в настоящие не будем, пожалуй. Я приготовила с морковкой и кукурузой. Вот этот второй арбуз. Какой-то он продолговатый и длинный. Это я! Это же Игорь! Здорово! Это наш кореш Игорь. Давайте резать фрукты. И у нас это что? Виноград. С каких пор у нас идет морковка в торт? А, какая кислятина! А теперь яблоко. И яблоко. Ты так быстро шинкуешь, я даже не успеваю снимать все, что ты нашинковал. О, да, кукурузка. Пополам вместе с кочаном. И морковку туда. И яблоко, и ананас, и клубнику. Еще морковка. Да, вот так чуть-чуть. Отлично, он у нас заработал. Не надо меня туда пихать. Опа, и поднимай наверх максимально. Еще, давай. До щелчка. Вот и щелчок. Отлично, забрасывай туда наши фрукты. У нас полный комбайн фрукты. Нажми эту кнопку очень сильно. Да, ее надо прям сильно-сильно нажать. Отлично. И сделай там немножко места для наших фруктов. Фрукты разлетелись во все стороны. Что здесь происходит? Клубника больше не жилец, она сломалась. Но мы должны были сделать из нее пюре. Получается, все нормально. Морковка сказала, что она не поломалась. А приготовила тоже не поломалась. Так, пока у нас там готовится наше пюре из фрукты и безопасно готовится, надеюсь, продолжим. Там настоящее лицо. Они стали настоящими. На самый-самый верх. Давай еще. Отлично. Нет, не оближи свои Ивана сырой. Ты теперь превратишься в курицу, ты знал? Не, не боитесь? Эту скорлупу точно нужно достать. Ничего страшного. Еще давай. Опа. Готово. Молодец, ты отлично справляешься. Давай уже прилипай здесь. Здесь прилипай. Здесь. Ну, ты сейчас страшно. Ребята, вы не сами не видите. Комбайны, да. Давай. Можно только со взрослыми, да? Да. Тебе нужно его вставить вот так и вот так зафиксировать сверху. Опля, готово. Скоро будем добавлять сахар. Но где же нам взять сахар, Тимур? Нет, это не сахар. А вот, ты что написал? Бетономешалка, она привезла нам сахар. Супер много сахара. Давай нам весь. Выспалось, все, отлично. Только надо сначала на кнопку нажать.
Закрываем. Бум. Тимур, мы забыли муку добавить. Вот же она. А теперь Мука, высыпай ее всю туда. я учила школу на свете. Это орех, который нельзя кусать. Мускатный орех, правильно, его нельзя целым есть, но можно его натереть немножко на терочке. Хе-хе-хе. Дождитесь до конца, и вы увидите, какие тортики у нас получились. Да? Хватит вам, котик? Подписывайтесь на канал. Игорь, ты что делаешь? Ты зачем туда прыгаешь? Туда ж нельзя прыгать. Слава муке! Там же... О, Игорь, ты весь грязный теперь. Ты почти стал пирогом. Слава пирогам! И сейчас сделаем песню. Клизму опять. Вы сделали уроки. Напишите в комментариях. Мы накрыли дафельгуль сердечками. Теперь осталось только запечь. По-моему, не влезет. Круассаны. Как-то скучно. Точек. Ура! Ура! Ой, Тимур, можешь вот это срочно убрать и сказать? Вот это. Да, убирай. Вау, какие торты у нас получились. Такие вкусные. С лимоном, фисташкой. По-моему, у нас всего этого не было. С Игорем тоже, походу, нужно поделиться. Делись, чем давишься.